Тема занятия 17. Тени в ортогональных проекциях. Работа выполняется на листе формата А3. Вот у меня здесь изображен лист 297 на 420 миллиметров. Посередине листа вычерчивается задание. Это стилизованное здание. И вычерчивать его необходимо так, чтобы по площади примерно чертеж занимал площадь так, как у меня здесь на листе. То есть чем больше масштаб, тем удобнее и практичнее будет строить тени здания в ортогональных проекциях. Предварительно для того, чтобы выполнить работу, необходимо обозначить точки в здании так, как у меня обозначены. То есть угловые точки, видите, 1, 2, 3, 4. В этом нижнем здании 9, 10, 11, 12. И в третьем здании 5, 6, 7, 8. Эти же точки обозначены на фронтальной проекции. Ну, здесь точка 1 совпадает с точкой 4. Точка 2 совпадает с 3, 9, 10, 11, 12, 5, 6, соответственно, и 7, 8. После этого вычерчивается проекция светового луча. На фронтальной плоскости этот луч находится под углом 45 градусов. И на плоскости горизонтальной он тоже находится под углом 45 градусов. А после этого вычерчиваются тени точек. На основании теней точек соединяются тени точек и получаются тени прямых, и в результате получается тень здания. Как это делается? Рассмотрим сначала на примере точки 11. Точка 11, если через нее тень проходит, эта точка будет у нас идти под углом 45 градусов. 45 градусов, и она будет идти до линии осевой, до оси. Вот эта линия проведена. Так будет падать тень от точки 11. От точки, я говорю про точку пока. На фронтальной плоскости проекции тоже под углом, соответственно, будет это 45 градусов. 45 градусов. Ну, то есть у меня это получится вот так. Видите, в моем случае получается так. Вспомним, что когда мы строили с вами след точки, след прямой строили, то в данном случае след у меня окажется где? Ну, видите, он практически будет совпадать, но на самом деле нет. Я обозначу вот эту точечку. Здесь она у меня будет находиться. Уберу лишние кусочки линий, они нам не нужны, и уберу здесь, и вот этот маленький тоже кусочек до центра точки. Вот точку эту я нашел. Эта точка у меня будет называться так. Сразу я обозначу, чтобы было понятно. Мы говорили про точку 11, значит вот эта точка будет у меня называться 11 и с индексом t. С 11 с индексом t. Обозначили. Значит, точка тени здесь есть. Теперь давайте построим точно так же тень от точки 12. Здесь на фронтальной плоскости проекции луч будет идти точно так же. А вот на горизонтальной он будет идти по-другому. Ну, он будет идти вот таким вот образом. И где окажется эта точка? Ну, очевидно, что вот она будет здесь находиться внизу. Проведем линию связи под углом 90 градусов и найдем вот эту точку. Вот она. Ну, я уберу лишние кусочки лучей, чтобы они нам не мешали и не отвлекали наше внимание. До точки. Вот здесь и этот кусочек тоже. И подпишу эту точку. Эта точка у меня будет 12Т. Это 12 и с индексом Т.
Теперь мы давайте подумаем. Вот у нас есть одна точка тени, вторая точка тени есть. Где здесь будет тень от прямой 11, 12? Очевидно, что это будет вот эта тень, да? И поскольку это у нас здание, то это будет тень от самого здания. Вот все, весь этот кусочек. Для прямой это будет тень вот эта прямая. А для плоскости, плоскость вот ребром верхним, который является 11.12, тень будет вот весь этот участок. Весь этот участок. Ну, давайте, наверное, сразу мы что сделаем? Эту тень отметим, да, градиентом, чтобы эта тень у нас была. Вот эта тень, да, указали. Это тень от этой плоскости, да, горизонтально проецирующей. Теперь также давайте порассуждаем и понаходим и найдем, где тень будет здесь на Земле дальше. Для этого нам нужно построить тень от точки 10. Мы пока речь ведем про здание 9, 10, 11, только про него. Значит, проводим под углом тоже 45 градусов. Дальше проводим тень от точки 9, 10 на фронтальной плоскости под углом 45 градусов. Ну и по идее мы должны получить что? Такую же картину, да? Ну, она у нас и получилась, да? Наша точка сама окажется вот здесь, в этом месте. В этом месте. И укоротим лишнее, чтобы нам оно не мешало. И здесь укоротим лишнее. Вот. И проведем линию горизонтальную. Это точка 10, вот она, это будет прямая наша 10, 11, да? 10, 11. Проведем вот сюда. И мы смело можем что? Подписать. Точка, получившаяся, у нас будет называться 10Т. 10 тень. И вот весь этот участок можем мы его закрасить, так как мы закрашивали предыдущий. Вот это все, это у нас есть тень. Это пока мы ведем речь о тени, падающей на землю. Теперь точно таким же путем найдем тени для левого здания и центрального здания, которое у нас повыше. Раз они повыше, то очевидно, что тень будет падать здесь на землю, и она будет падать еще туда, на фронтальную плоскость проекции. Да? Фронтальную плоскость проекции. Значит, это мы должны построить. Строим таким же путем. Значит, сначала от точки 7-8 проводим под углом 45 градусов, 45 градусов световой луч. Провели. Затем от точки 7 в начале под углом тоже сначала 45 градусов. Провели. И смотрите, где этот луч пересек ось. Да, вот в этой точке. Из этой точки что? Восстанавливаем перпендикуляр до пересечения с лучом 7-8. В этом месте у нас будет точка. И точка эта будет наша называться 7Т. Ну, я сначала изображу еще точку 8, да, и потом я их подпишу. Точку 8 точно так же. Проводим луч под углом 45 градусов. В месте пересечения с осью, вот здесь, в этой точке, восстанавливаем перпендикуляр. И в месте пересечения на фронтальной проекции с проекцией луча здесь ставим точку. Вот эти точки сразу мы сейчас подпишем. Эта точка у нас будет одна называться, вот это, так, это будет у нас здесь 7Т. А вот эта точка будет у нас называться 8. 8Т.
Построили. Теперь мы можем, ну что, эти лишние линии убрать. Да, убрать нам она, чтобы не мешала и не отвлекала. Да, вот она нам нужна до сих пор. Эта линия. Дальше вот эта, она нужна что? До места пересечения. Так, вот эта нужна до точки 8. И вот это до точки 8. Так, поправим по центру. Значит, эта линия вертикальная до точки 8. Провели. Ну и здесь то же самое поправим. Вот это будет точка 7. Подвинем их поближе, чтобы было понятно, под какой точке принадлежит вот это обозначение. Построили. Теперь давайте подумаем. Вот от этой грани здания тень будет падать куда? Вот сюда. Мы пока только про землю говорим. На землю будет падать. И вот этот кусочек здесь будет у нас в тени. Да? У нас то же самое будет в тени. Ну, давайте сразу это мы дело и отметим. Значит, то, что мы уже точно знаем, будет в тени. Это вот этот кусочек и вот этот кусочек. Теперь посмотрите, у нас еще остался вот этот тоненький кусочек. Он тоже будет в тени от этого здания. Вот этот кусочек. Видите, здесь этого нет кусочка, и здесь этого нет кусочка, а вот тут он есть, да. Это именно от этого здания. Пока от этой грани, потом еще кусочек добавится, но это потом. Теперь дальше переходим к следующему, что мы еще до этого здания, чтобы закончить, мы должны построить тени от точек 5 и 6. Ну, строим их аналогичным способом. Под углом 45 градусов проводим луч. Дальше от точки 6 сначала. От точки 6 под углом 45 градусов до оси проводим луч. И здесь точки пересечения, только не попутайте с осью, мы что? Восстанавливаем перпендикуляр. А в месте пересечения это и будет у нас точка 6Т. Ну, давайте сразу будем поправлять. Да? Сразу укоротим здесь. Вот так. Лишнее. Дальше здесь тоже лишнее. Вот это будет. Укоротим. Теперь мы сделаем еще тень от точки 5. Тень от точки 5, ну, посмотрите, куда она попадет. Ну, давайте построим. От 5 под углом, так, 45 градусов. Вот сюда. И дальше мы должны поставить перпендикуляр в этой точке вверх до пересечения до пересечения с чем? С вот этой линией, да? Но смотрите, нужно нам это или не нужно. Очевидно, что нет, да, потому что все, что это все точка сама и все, что от нее есть, оно все будет в тени, все будет находиться в тени. Так, теперь давайте разберемся, а что у нас вверху будет в тени и как. Значит, тень этого здания вот должна быть что? Прямоугольная, да? Вот она и есть, но сама тень здесь будет видна. Мы тень изображаем на самой плоскости, да, то есть на том, что у нас лежит за самой проекцией, лежит на фронтальной плоскости. Сама тень это будет у нас представлять собой вот этот кусочек, да? Вот такая. Это еще раз я говорю, тень, которую мы делаем на плоскости фронтальной, да, и на которой лежит на земле. Дальше, теперь мы одно здание имеем, второе здание имеем, и теперь еще обратите внимание, мы чуть не забыли,
еще маленький кусочек, да, вот этот кусочек тоже будет тень на горизонтальной плоскости. Теперь осталось нам что сделать? Точно так же поступить с левым зданием. Ну, для этого мы должны что сделать? Провести луч от точки 3, он у нас проведен от точки вообще-то 10, да, но луч от точки 3 будет совпадать, да, а дальше от точки 3 вот здесь под углом 45 градусов проведем. 45 это будет вот так. И теперь только внимательно, мы должны откуда? Вот тут мы должны продлить, да, вот сам луч идет от точки 3, вот он, да, до оси он идет. А вот уже в месте пересечения с осью, то есть это вот в этом месте, мы должны провести перпендикуляр вверх. Перпендикуляр вверх, и точка тени 3 у нас окажется вот здесь. Вот здесь. Так, и мы уже можем сделать некоторый определенный вывод. Давайте подпишем то, что мы еще не подписали. Ну, мы не подписали точку 6, да, вот эта вот точка. Это будет у нас 6Т. Дальше, вот эта точка, здесь получилось, это будет точка 3, тень. Так, и пока все, да, пока все. Ну, лишние кусочки уберем. Так, здесь уберем. И посмотрите, точка 3, тень, она оказалась у нас ниже вот этого, да, здания. Ну, очевидно, что мы когда проведем сейчас 4, ну, в принципе, давайте проведем и посмотрим, что у нас получится. От точки 4 мы проводим под углом 45 градусов, вот так, до места пересечения. И затем, это мы поторопились, 4, да, а мы еще не провели от точки 2, да, мы же начали 2, давайте 2 все-таки продолжим, да. Так, 45 градусов. И вот видите, оно окажется вот здесь, точка пересечения. А если мы вот эту продлим, то тень вообще окажется на этом месте. Да? Ну, вся она окажется где? Там, где уже есть тень. Поэтому смысла строить нет. Теперь от точки 4 провели. И далее проводим что? Вертикально вверх. Световой луч на фронтальной плоскости проекции проводим под углом 45 градусов. И теперь ищем, где наша точка 4 будет. Вот она, да? Ну, в принципе, здесь мы могли предполагать, что она здесь должна оказаться, да? Ну, вот так она чуть-чуть ниже должна быть, да? Если точно ее построить, вот так. То есть вот эти две точки, они, в принципе, должны быть что? На одном уровне, да? На одном уровне. Вот здесь у нас получилось, подпишем сразу, эта точка вот здесь, это 4, точка, тень, вот она, значит я перенесу немножко, чтобы мы не путались, да, вот эту и эту сюда, да, чтобы было понятно. А дальше это укоротим, вот так. Это тоже укоротим. И это укоротим. Граница тени у нас получилась, вот она идет. Отсюда и до сюда. Все лежит за зданием, да, за зданием. Так, а теперь здесь, что мы должны отобразить на земле. На земле у нас в тени будет вот этот участок. И, кстати, обратите внимание, да, может оно здесь плохо и заметно, но вот этот кусочек маленький остался не в тени, да, не в тени. Так, дальше, после этого все тени, которые дают здание, падающее на землю, мы изобразили. Остался еще один кусочек вот здесь, да, здесь у нас мы тоже должны провести
под углом 45 градусов. Вот так. И у нас здесь маленький будет кусочек. От угла этого здания, от ребра вертикального 2, здесь у нас будет падать то же самое, тень на землю. Вот здесь. Так, теперь тень на землю. Теперь тень может падать от здания на крышу, да, на крышу и на соседние здания, и сами части здания могут быть тени. Ну, давайте разберемся сначала с крышей, что на нее может падать и как. Во-первых, вот это здание. От него может падать тень на крышу этого более нижестоящего здания, нижестоящего. И эта тень, она образуется чем? Вот этим ребром вертикальным 8. То есть мы должны провести вот отсюда луч. Так? И тот кусочек, который здесь останется, он будет в тени. Ну, луч у нас уже проведен от этого. Нам осталось что сделать? Покрасить эту тень. Отметили. Дальше. Теперь тень может падать на вот здесь. От этого здания на эту крышу. Как она докуда будет падать? А вот здесь граница. Да? Вот у нас световой луч проведен. Но до сих пор все, тень это падает. Нам остается что сделать? Вот отсюда, вот вместе, вот не с этой точки, а вот с этой, провести линию связи вниз под углом. И вот весь этот кусок должен был бы быть в тени. Но, посмотрите, у нас световой луч проходит вот так. То часть у нас на тени здесь освещается. То есть вот таким вот образом. Здесь этот кусочек будет освещен. А все остальное это будет в тени. Вот обратите внимание, как я его строил. Построили, закрасили. Есть. Ну, на крышу больше от этого есть, на землю есть, здесь есть. Теперь еще может тень падать на стену здания. Но у нас здесь один единственный вариант. Вот здесь, видите, эта тень у нас на фасаде здания вот в этом месте будет. Ну, что это за тень, откуда она? Давайте ее построим на самом фасаде. Ну, вот так. Вот видите, так. Ну, почти эти линии совпадают. И теперь посмотрите. Она может быть вот такая, вся прямоугольничка в нашем случае. Но если бы это здание было бы вот пониже, да, то бы тогда луч сверху проходил бы вот так, и кусочек бы оставался здесь освещенным. Но в нашем случае нет. В нашем случае все у нас полностью здесь вот так. Смотрите, до этот маленький кусочек я не трогаю, да, он остался. Тоже будет в тени. Вот, в принципе, все, да, все тени, которые, ну, в данном случае, в данном варианте, вот они могут быть. Они выглядят вот таким вот образом. Задача построения теней в ортогональных проекциях решена.